Итак, друзья, всем привет! В эти выходные планировали грязь помесить, дождики думали, а тут у нас получилось, видите, что снег, короче, навалило, надуло снегу. Такая вот обстановка, поэтому грязь помесить не придется. Ну, наверное, я думаю, что еще растает. Солнечно у нас сегодня, видите, солнышко какое яркое, поэтому хорошая погодка. Но так как мы планировали прокатиться на Шиге, наверное, все равно сгоняем. Заодно проверим обстановочку, территорию. Может, когда зимой навалят сугробы, придется туда же где-нибудь съездить. Лага, овраги там, может, грязь еще найдем где. Поэтому, я думаю, садимся на Шигу и прокатимся. Погнали? Погнали, погнали! Первое испытание, ну там маленько побуксовал, так даже передок выключил на заднем, нормально она поднялась. Вот высота горки, повыше чуть-чуть даже кабины машины, поэтому сейчас попробуем, как она здесь по свежему снежку будет буксовать. Итак, ребята, уважаемые зрители, видосик у меня не совсем получился. Там в поле, на лугах. Вообще ситуация такая, видите, погода сменилась, температура стала минус. Тем более там в поле, как вы слышали в камеру, ветрище такой, капец, сильный. Поэтому камера села. Аккумулятор, вернее, сел, камера показывать не стала, и все, больше ничего. Как раз перед тем, как в горку я хотел, самый крутяк первый, подняться. И на этом все, ничего не получилось. А то, что там объехал все везде, ну, посмотрел трассу, да что-то это, короче, ничего не получилось мне заснять. Вот этот подъемчик на телефон попробовал заснять. Вот вы посмотрели, как это получилось. Ну, так. А что, ну, конечно, да, мы дома уже, вот Шига у меня тут стоит. Сейчас, короче, солнышко уже, видите, на закате. Как там? Видно?
видно немного. Поэтому я что подумал, хотя бы сейчас сюда сгоняю, не совсем тут далеко, где я в тот раз в горку тоже поднимался у речки по сухому грунту, без пробуксовок, без всего. А сейчас вот этот как раз снежок выпал первый такой, и попробуем, буксанем. Ну, что сделать? Теперь сейчас будем думать, как это, с камерой быть, замерзать. Сейчас-то ладно, у нас -3. Ну, там, правда, ветер еще, в поле-то что был. Но все равно морозно уже. Камера мерзнет, поэтому надо видосики быстро делать. Ладно, пойдем сгоняем. Сейчас я на месте там, короче, уже включусь. Камеру пока внутри кармашек положу. И на месте заснимем, как я поднимусь в эту горку заснеженную. Так, приехали мы на горку снова, на которую я сказал по сухой забирался, не буксует. Сейчас попробуем подняться на нее. Она тоже маленькая солнечная сторона, снежок отошел, маленько снежку на ней, но она сырая, зато сырая, поэтому наверняка буксовать будет. Вот сейчас и посмотрим, как это получится. Резину я не спускал, накачиваю также. Ну, не смотрел, наверное, атмосферы 3. Примерно так. Короче, да, слишком крутой подъем. По сухому, да, она идет. Но сейчас, правда, здесь разгончик не взять. Ямка, вот канавка, она больно подкидывает ее. И это, да, разгончик, если взять, то может я бы поднялся. Хотя можно и колеса приспустить. Но на сегодня, ладно, хватит, испытали. В следующий раз попробуем со спущенными колесами. Все, давайте поедем в гараж. Итак, все, мы приехали в гараж. Подняться мне не получилось в этот крутой подъемчик. Но ничего, как-нибудь мы его еще раз преодолеем все равно. Вот, так вот все у нас получилось. Ну, что сделать, как есть. Вот сюда сейчас заеду. Так вот ставлю вот тут. Тут лифа стоит. И вот сюда на щите заезжаю. Да, и вот сюда еще лифовоз подходит. Так, техника в гараже. Как-то так. Ну ладно, что, ребята, маленько покатались, буксанули чуть-чуть. Еще побуксуем, покатаемся. Ладно, все, давайте. Всем пока, всем удачи, не болеть, сейчас время такое. Всем до скорых встреч.